Мэр Михаил Гмырин обнародовал сведения о своих доходах и имуществе. В 2013 году он заработал 2 миллиона 66 тысяч рублей. Это на 272 тысячи больше по сравнению с предыдущим годом. В месяц зарплата мэра составляет примерно 172 тысячи рублей. В собственности у Михаила Гмырина две квартиры в 54 и 91 квадратный метр. Гараж, два земельных участка, автомобиль Volkswagen Tiguan и еще одна квартира в пользовании. Супруга главы города за год заработала 654 тысячи рублей. Сведения о доходах и имуществе за 2013 год опубликовали и главы управления, и начальники отделов мэрии Северодвинска. Больше всех заработал советник мэра Виктор Глазунов. Доход за за год 3 миллиона 448 тысяч. Следом идет первый зам мэра Виктор Мошарев. Он заработал 1 миллион 990 тысяч. Замыкает тройку начальник комитета ЖКХ Николай Спирин. Его доход 1 миллион 788 тысяч рублей.